привет! С вами Диана Белка и рада приветствовать вас на своем канале. Сегодня у нас будет яркое, веселое, интересное и захватывающее видео распаковка большой, хотя я даже сказала бы просто огромной коробки с косметикой NYX. Если вы следите за моим инстаграмом и YouTube каналом, то вы уже знаете, что я принимала участие в конкурсе NYX Face Awards Ukraine 2017, который в этом году впервые проходил в Украине. И моя видеоработа попала в топ-15 лучших по мнению жюри. Согласно правилам конкурса, все участники, которые попали в топ-15, получили рассылку от марки NYX с коробкой косметики, которая будет нам необходима для выполнения последующих конкурсных заданий. Несколько слов о том, как я забирала эту посылку. Коробка на самом деле была просто огромная, поэтому мы вдвоем с курьером сначала вытаскивали ее из машины, потом пытались пронести в подъезд, потому что она не совсем помещалась в двери. И затем, конечно же, посылка не прошла в двери квартиры, поэтому дополнительную упаковку, все эти деревянные досточки, мы это все разбирали прямо в коридоре, собрали целую толпу соседей вокруг себя, которым было очень интересно. И, конечно же, когда посылка уже была в квартире, когда я открыла эту просто огромнейшую коробку, когда вылетели шарики, эти все блестки, просто чувствуешь себя такой маленькой девочкой, такой принцессой, на которую просто свалилась гора огромная косметического счастья. Огромное спасибо, конечно же, компании NYX за такие масштабные подарки, за такой чудесно собранный сюрприз. И сейчас я хочу рассказать, что же нашла я в этой огромной коробке. Первое, что я увидела в коробке, это был вот такой конверт, в котором лежало поздравление личное с прохождением в топ-15. Затем наборчик наклеек с эмблемой NYX Face Awards. Я обожаю на самом деле наклеечки. Также в этом конверте я нашла приглашение на фестиваль видео «Жара», который пройдет 20 и 21 мая в Киеве на базе арт-завода «Платформа». Видео «Жара» — это фестиваль ютуберов, блогеров и фанатов, который собирает участников со всей Украины. Кроме косметики NYX, которую я вам, конечно же, покажу, в коробке меня ждала целый набор от Matrix. Matrix — это косметика для профессионалов, для парикмахеров. В марке есть как средства для ухода, так и для окрашивания волос. Эту марку я люблю и знаю очень давно. В салоне мой парикмахер также работает на ней, поэтому эти средства, скажем так, не были для меня новинкой, но я была очень рада увидеть их в своей коробке. Это линейка по уходу за волосами с маслами. Это как раз линеечка с ароматом индийская амла. Здесь шампунь, бальзам-кондиционер и масло для ухода волос. Масло многофункциональное, его можно использовать по-разному, как добавлять кондиционер в маску, так и наносить во время укладки волос. Аромат очень приятный, такой восточный, манящий, немножко со сладенькими такими нотками, очень классный, мне понравилось, я уже успела попробовать. И также два средства для укладки волос, это пенка и лак сильной фиксации сухой. Также замечательные средства. И переходим, конечно же, к самому интересному, косметической части. И начну я со средств для лица. База под макияж NYX Soft Focus. В принципе, для меня это не особо привычный формат. Я привыкла к обычным базам типа кремовых или гелевых, и затирки для пор я как-то всегда обходила стороной. Но это на самом деле очень такой интересный продукт, который расходуется практически минимально, его нужно совсем немножко, и он очень классно выравнивает рельеф лица. То есть, если какие-то неровности, какие-то поры, то вот эта штучка все замечательно скрывает. Он очень экономичный, и самый главный момент в его использовании, с ним не надо переборщить, потому что если чуть-чуть больше нанесете, потом последующий макияж может просто скататься. Упаковочка большая, тут целых 6 грамм средства, и наносится он достаточно легко. Можно использовать с родным спонжиком, который есть в упаковке, или же использовать синтетические кисти. Переходим дальше. Тональные основы. Из тональных основ NYX положил нам свои новиночки. И это тональная основа жидкая в каплях из линейки Total Control. Особенность этой тональной основы, что она абсолютно жидкая, как водичка, и в ней достаточно много пигмента. У меня самые светлые оттенки — это Light Ivory и Porcelain.
из своего опыта 2-3 капель уже достаточно для хорошего покрытия на все лицо. Пудры эта основа не требует, то есть вы наносите, хорошенько растушевываете, и она, когда застывает, дает такой красивый бархатный финиш, и сверху пудрой фиксировать ее уже не надо. Единственный момент, мне не понравилось, как тона наносятся с помощью пальцев или спонжа бьюти-блендера, потому что могут оставаться полоски, может быть неровное покрытие. Лучше всего она работает с родной кистью от NYX. Это вот такая вот кисточка синтетическая со скошенным верхом, с небольшим вот углублением здесь. И 22 номер, это синтетический ворс, она сама по себе очень удобная, эта кисть по форме, и с вот этим тоном она работает лучше всего. Средства для коррекции лица. У NYX есть достаточно много различных палеток для контурирования, как в сухом, так и в кремовом варианте. Нам в коробочку положили вот такую кремовую палетку. Здесь есть 3 оттенка: темный, коричневый для контурирования, светлый для высветления и шиммерный такой натуральный оттеночек, который тоже можно и как хайлайтер использовать, и как румяна. Текстура по плотности, я бы сказала, средняя. Их можно также чем-нибудь немножко разбавить, например, смешать с тем же маслом или с каким-то более легким тональным средством для нужной текстуры. Еще одна интересная штучка для макияжа лица – это NYX Pro Foundation Mixer. Миксеры очень универсальные продукты, они бывают цветные, они бывают с различными подтонами. У меня шиммерный во 2 оттенке, он такой натуральный, немножко фарфоровый оттенок и с небольшим количеством блесточек таких меленьких в составе. Сам по себе как хайлайтер он не очень себя хорошо ведет, он может частично съедать тон, я уже пробовала наносить, а вот когда подмешивать его в более плотные тона или наоборот более легкие, чтобы сделать чуть-чуть погуще, то есть он очень классно работает. Следующий, еще один шиммер есть, вот в такой упаковке, как блеск для губ он идет, NYX Wavy Glow. Это жидкий хайлайтер, у меня оттенок Moonbeam, в нем очень много шиммера, он тоже натурального такого тона, в принципе нейтрального, без ярко выраженного розового или желтого подтона. Наносится хорошо, можно наносить как пальчиками, так и кисточками, и не съедает тон, что очень важно. Если сверху дублировать его еще сухим хайлайтером, то сияние получается очень насыщенное и яркое. Еще одна сиялочка, опять же, на этот раз в стике. У NYX вышла целая линейка продуктов. В стиках это и хайлайтеры, и бронзеры, и просто кремовые тональные средства. Это NYX Illuminating Stick, у меня оттенок Pinky Dust, розовая пыль. Розовая база и с небольшим количеством золотого такого красивого шиммера. Тоже универсальный продукт, можно и в качестве базы для тени использовать, и для лица. Очень многофункциональная, удобная штучка в таком вот небольшом формате. И вот такой еще покажу вам корректор. В карандаше, честно, я не люблю средства, потому что их надо просто точить. С точилками всегда проблема. Те ломаются, те не делают острый кончик, еще какие-то приколы. В общем, я не очень люблю формат, но само средство мне понравилось. Он плотный, он дает хорошее покрытие и хорошо, легко растушевывается. Еще одна кремовая палетка. Это палетка цветных корректоров. Белая сама палетка и нежные оттенки корректоров. Здесь 6 тонов, они применяются для цветокоррекции, если у вас какие-то есть прыщики, проблемки, синячки, это все можно скорректировать с помощью вот этой палетки. Также 2 оттенка бежевого, коричневый и посветлее можно использовать для контурирования, цветные же. Зеленый маскировать покраснение, фиолетовый немножко придавать яркости, перекрывать синячки желтеньким. То есть очень многофункциональная, и, конечно же, ее можно применять в различных арт-работах в качестве базы под тени, цветной подложки. Очень тоже нужная и важная штучка. И последняя палетка, которую я покажу для макияжа именно для лица, это палетка румян Sweet Cheeks Blush Palette. В палитре представлено целых 8 оттенков румян, и все они разноплановые. Есть как матовые, так и шиммерные, и различные по тону. Есть как холодные, так и теплые. В принципе, палетка собрана достаточно продуманно. Здесь нет однотипных оттенков и повторяющихся. И еще одна штучка, которую я бы отнесла к макияжу именно лица, это фиксирующий спрей. На самом деле фиксирующий спрей очень классная вещь. Именно этот указан как с матовым финишем, но, как уже показала на практике, если вы уже наносили хайлайтер или какую-то сияющую пудру, сияющую текстуру, то он полностью матовую ее не сделает, просто зафиксирует все слои косметики, нанесенные до этого.
И еще два очень интересных продукта, которых мне хотелось попробовать. Это хайлайтеры дуохромные. Один оттенок более розовый, более нежный Snow Rose, и второй лаванда Steel, фиолетовый. Они на самом деле смотрятся очень интересно, красиво, такие дают очень необычные переливы. И, конечно, для повседневного макияжа они не подойдут, но для каких-то ярких креативных работ или для съемок очень красиво они смотрятся и в кадре, и на коже, мне понравилось. Первое, что я покажу, это вот такой набор книжечки для бровей. В наборе представлено 4 пудры для бровей, 3 оттенка темных и 1 оттенок светлый. Также в комплекте 2 кисточки, одна скошенная кисточка для прорисовки бровей и такая расчесочка небольшая, тоже пластиковая. Также в наборе есть 3 трафарета силиконовых для бровей. Оформлен набор в такую симпатичную картонную книжечку и еще вот так вот закрывается на резиночку. И тени. Покажу сначала палетку, которая прям просто любовь с первого взгляда. Самые нужные и замечательные оттенки, которые я искала, это палетка из новой серии Lit Lingerie и такие натуральные нюдовые растушевочные тона. Для красивых растяжек, для красивых переходов, когда нужно растушевать цвет прям в такую легкую дымку. Здесь как раз вот 6 оттенков, они подобраны очень продуманно. Есть нежный натуральный такой молочный сатиновый, он есть во многих марках, во многих палетках, и его никогда не бывает много. Затем красивый серо-лиловый такой тауповый оттенок, тоже для растушевки в складке. Красивый рыжий такой кирпичный, немножко терракотовый оттенок, нежный сатиновый персик и 2 коричневых, один более холодный и один более теплый, даже такой с красноватыми, немножко с фиолетовыми нотками. Дальше 2 палетки из линейки Perfect Filter. Здесь четвертый оттенок Olive You и 5-й Marine Layer. Вот эта вот палетка синяя мне понравилась больше. Здесь есть очень интересные оттенки. Есть дуохромные тона, очень красивый коричневый с голубым таким с бирюзовым шиммером. И вторая палетка, она, к сожалению, без дуохромных тонов, но здесь есть очень красивый мятный тон, тоже с блесточками, шиммером. Чуть потемнее зеленый, красивые блестки, вот такое вот старинное золото, как состаренное немножко. И красивое желтое золото, тоже мне очень понравились эти тона. Еще одна палетка, которая просто любовь с первого взгляда, это палетка ярких тонов NYX Ultimate Brights. Здесь 16 оттенков ярких, сочных таких теней, есть как матовые, так и шиммерные тона. По пигментации они уже будут поярче, чем предыдущие палетки, они очень хорошо ложатся, растушевываются и отдают цвет. Переходим теперь к днушкам. Я была наслышана достаточно много хороших отзывов о тенях, именно которые идут в индивидуальной упаковке, а не в палетках. И сейчас, уже попробовав их, я могу сказать, что это действительно так. У меня есть 2 оттенка в голубой гамме, такой нежной голубой. Это оттенок Poolside и Dea. Эти вот следующие 2 оттенка я искала тоже очень давно. Оттенок Frisky из линейки Beyond Nude. Такой кирпично-красно-рыжий цвет для растушевок есть. И еще один оттенок дуохром, это линейка призматиков. Оттенок Voodoo, это коричневая такая с теплым подтоном база и голубовато-зеленоватый такой шиммер. Еще NYX положил нам вот такие пигменты, это тоже один из самых таких известных продуктов марки. 2 пигмента и 1 глиттер. Первый пигмент это оттенок Brighten Up, самый натуральный, самый ходовой. Такой пигмент вообще надо фасовать в банке, не знаю, грамм по 50, наверное, чтобы всем его хватало. Следующий тон, оттенок Old Hollywood. Помимо самих частичек пигмента есть частички слюды мультицветные, то есть он отливает и синим, и фиолетовым. И глиттер в оттенке Copper, тут все понятно, медный, также и на губы его можно использовать, поскольку это косметический глиттер. Тут частички идут очень маленькие, они не царапают кожу век ни при нанесении, ни при носке, и при снятии тоже не травмируют глаз, это очень важно. Из продуктов для глаз еще есть еще один хит марки NYX, это NYX Jumbo Eye Pencil у меня в оттенке Milk. Это самый светлый, белый, он жирненький, он хорошо ложится, и его обязательно сверху надо фиксировать каким-нибудь сухим продуктом. Джо это 2 подводки. Первая подводка это черная подводка Epic Ink Liner. Подводка во фломастере дает очень-очень тоненькие линии. Это мне нравится. Подводка ко всему еще и водостойкая. И вот такая подводка из линейки Vivid Brights, ярко-желтая. Не знаю, мне одно время очень хотелось желтую подводку, честно говоря, не знаю зачем, но хотелось именно желтую.
Это оттенок Vivid Halo, очень крутой, желтый такой, цеплячий, прям желтый матовый. Под продуктом для глаз отнесем еще реснички. Вот такие две коробочки с ресничками. Честно говоря, не знаю, как они по качеству, в коробке они смотрятся немножко жестковатыми. Одни реснички более такие к натуральному виду, а вторые прям такие драматические, пушистые, и немножко вот у меня одна ресничка помятая, я вижу, не знаю. Я их еще не пробовала, обязательно попробую, потом расскажу. И переходим к еще одному большому разделу, это продукты для губ. Здесь начну я с карандашей. Карандаши из новой линейки, они супер стойкие, они практически не смываются, очень красивые тона. Помады в обычном формате, в формате стика. Помадка из серии Macaron Blippi, такой вот ярко-фиолетовый красивый оттенок. Это оттенок Violet. Помадка кремовая, очень легко ложится, суперстойкостью, конечно, не отличается. Но такой приятный яркий оттенок. И еще одна линеечка, это Wicked Lippy. Здесь оттенок идет Mischievous, он такой золото, такой немножко как состаренное золото. Тоже красивый очень тон, и текстура такая же, как и у этой помадки. Линейка Liquid Nude, жидкая замша для губ. Это нашумевшие тоже помады, яркие. А вот у меня сейчас на губах самый светлый малиновый, вот этот розовый оттенок Respect the Pink, очень крутой. И еще кроме нее нам положили, ну лично у меня, например, оттенок Align, это матовый черный тон. Затем Cherry Skies, это такой бордо, насыщенный тоже тон. Потом оттеночек Jet Set, это, наверное, самая известная синяя помада у NYX, потому что когда говорят синяя помада, обычно ассоциация именно с вот этой помадой. И еще один коралловый красивый летний тон, это Life's Beach. Текстура у них у всех кремовая, они стойкие, они наносятся и застывают потом на губах, и очень красиво смотрятся. А следующая линейка, которую мне безумно хотелось попробовать, это тоже новинки. И я очень рада, что в нашей коробке попалось как раз целых 3 оттенка и таких интересных. Это линейка NYX Cosmic Metals. Это что-то среднее между матовой помадой стойкой, между блеском для губ и кремовой помадой. То есть у меня 3 оттенка. Первый это Crystallized Metal, такой натуральный розоватый. Второй это Ultraviolet, самый крутой, мне очень нравится. Я его наносила еще там на одну помадку, очень красивый такой эффект получался. И Solar Energy, это такой дуохромный, оранжевая база с ярко-розовыми блестками. Тоже очень красиво смотрится. Необычная текстура. И просто супер крутой эффект получается и в жизни, и на фото-видео. Еще одна помада из самой известной линейки. Это линейка Soft Matte Lip Cream, оттенок Трансильвания. Красивый черничный насыщенный оттенок и приятный ванильный аромат. А еще 3 помадки стойких матовых из новой линейки Lip Lingerie. В NYX вышла линейка кремовых теней под названием Lip Lingerie для глаз в натуральных нюдовых оттенках и линеечка Lip Lingerie, то есть для губ такие же самые тона. У меня 3 оттенка, это Delicate Lust, Bustier и Cabaret Show. 2 тинта для губ, именно тинт, то есть жидкая красящая водичка, которую попробую потом чем-нибудь смыть. У меня опять же таки 2 оттенка, это Heartbreaker, он более вишневый, и Charmer, он более красный. Еще один интересный продукт у марки, это двойная помада плюс карандаш в одной упаковочке для эффекта омбре на губах. У меня 2 в 2 оттенках, один это Hollywood and Wine, темно-бордовый карандаш и яркая малиновая помада. И второй оттенок это Cookies and Cream, это коричневая тона, то есть темно-коричневый карандаш, такая вот натуральная серовато-коричневая помадка. Подводка для губ у меня оттенок Табу, это насыщенный фиолетовый с мелким-мелким голубым шиммером. То есть то же самое, что для глаз, но только в формате для губ. И вот последняя штучка для губ, которую я вам покажу, это такой вот интересный, абсолютно интересный продукт. На упаковке значится, что это топ-код, то есть это как бы топовое покрытие для губ. Я представляю ее для каких-то креативных макияжей, там на Хэллоуин, например, какие-то там кровавые губы делать, и сверху делать такую вот, затемнять вот этой штукой. Самые интересные штуки, которые лично для меня, которые я люблю, и во многих марках я такое себе покупаю, потому что это супер классная, супер универсальная вещь для креативного макияжа и для всевозможных артовых работ. Это кремовые краски для боди-арта, для макияжа, которые можно как фиксировать чем-нибудь сверху, так и не фиксировать, они достаточно стойкие. Все,
все. Хотя нет, не все. Не знаю почему, но мне положили 2 одинаковых помадки Liquid Suit синенькие и 2 одинаковые помадки вот эти вот Lip Duo. Не знаю, если я не использую их все в своей конкурсной работе, хотя насчет синей я, конечно, сомневаюсь, то я обязательно разыграю ее в каком-нибудь из конкурсов у себя в Инстаграме или на Ютубе. Теперь вот точно все. Всю косметику я точно достала, каждую блестяшечку и мишуру я проверила, больше там в коробке точно ничего нету. Конечно, хочется сказать огромное спасибо компании NYX за такой замечательный подарок, тому, кто собирал эту коробку, тому, кто надувал шарики, делал вот такие вот праздник для визажистов, для блогеров, для любителей косметики, сюрпризов и подарков. Компании Matrix тоже как спонсору спасибо за классные штуки. И всем участникам конкурса хочется пожелать удачи и вдохновения на следующем этапе конкурса. На этом все. Пока-пока!